предыдущей серии. Может, пока попробовать вызвать духов? Ты чё, дебил? Шут, приди, шоу начни. Дебил. Взял карту, сжег. Упс. А тебе похуй. Тебе пофиг. Моя нога! Ты чё? Как тут капкан оказался вообще? Я не понял. Так, вазы, я насколько понял, это для призыва. Типа, смотрите. Типа кинул, и он сюда. Упс. Оп. Моя нога! Как его так пос... Моя нога! Я слышу стук клоунских башмаков. А я окно могу разбить. Опа! А доска так умеет. А зачем? Типа, зачем она так умеет? В этом есть какой-то... ага. Фига. Вантус. Не, для туалета он бесполезен. Нет воды. Причем этот я покрутить могу. А этот нет воды. А тут все равно нет воды. Но покрутить могу. Посмотрите на него. Идет себе такой важный. А ты открыть не можешь, что ли? Бездарь. Бездарь, бездарь, бездарь. Так, что тут есть? Опа. Моя нога! Я тебя ненавижу. Искренне презираю. Ой. Заперто. Ну, у тебя ключ, дурак. Типа, открой. Какой заперто. Так, где у меня еще заперты? У меня на чердаке запертые двери были. Я помню это. Я помню, запертые двери были на чердаке еще. Давайте я его в подвал призову. Очень интересно, что эта игра началась с того, что я призвал, собственно, вот этого дебила. А, ну лазить ты не умеешь, немощный. Куда ты делся? Опа, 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 опа. Опа. Здесь? Да, здесь. Что тут есть? Тут есть ящики. Понял. Тут есть доски. Все, я сюда. Спрятался. Все, я тут. Че это? Я пролезть могу. А он так может? Я надеюсь, не... Я по карнизу прям... Я думаю, эта игра не предусмотрела. Я сейчас свалюсь, наверное, потому что текстуры будут плохие. Не, ну это не предусмотрено, так что нормально. В принципе. Стоп. Все оно предусмотрено. Фига. Конечно. Бинокль. Ой, нет, я не хочу бросаться биноклем. Тут же закрыто, да?
Я слышу стук клоунских башмаков. Это напрягает. Надо признать, это чертовски напрягает. А где доска? Стоп. А, доска там осталась. А как выйти? Не, ну я найду способ выйти. Тебе не сбежать. Правда? А не звездишь? Что это за шум? А где он? А ты где? Опа. Приветик. Бездарь, ты где? Иди сюда. Бездарь. Приветик. Ну, у тебя и морда, конечно. Ну, ты урод. Ну, ты и урод. На прививочек пойдешь. Чё, у Харли костюм спер и доволен, да? Эх, бедная Харли с таким-то мужем. Ну ты урод, ну ты урод. Я выше тебя. Ты проиграл, Энакин. Я стою выше тебя. Да, смешно, я понимаю. Я очень хорошо шучу. Смотри. Иди сюда. Ты ведь на улицу пошел? Ага! Да. Как же ты меня бесишь! Понимаю. Я сам себя иногда бешу. Опаньки. Опачки, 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 опачки. Что это за шум? Это стук клоунских башмаков. Я полагаю. Мне очень нравится второй этаж. Здесь в основном безопасно. Единственное противное место — это между дверьми, короче. Ну хватит ржать, ну ты меня бесишь. Так. Воды нет, надо вентиль открыть. Сейчас будет стук клоунских башмаков, верно? Да, стук клоунских башмаков. Стук клоунских башмаков. Так. Черта не видно. Все в грязи. А, наверное, для этого вода и нужна. Типа помыть. Или губку надо найти. Что это за шум? Смотри, а я здесь. Ага! Чё, куда пойдешь? Вниз, верно? Да, все, он пошел вниз. Так.
Ну, в общем, я пытался много чего сделать. Я пытался сунуть его в воду, я пытался найти губку, но мне тут птичка нашептала, что оказывается, нужно было вернуться вот сюда, где я закончил предыдущий фрагмент. Прячься, прячься. Рано или поздно все. Дай договорить. И включить душ и посмотреть на него в бинокль, чтобы бинокль помылся. Но вы видите вот эту вот раковину, да? А вдруг и там не помыть? Скорее всего, меня сейчас спалят. Я вот уверен в том, что... Но поймаю. В том, что, а душ он услышит. Хотя все, конечно, может быть. Так, стук клоунских башмаков далеко. Так-то лучше, говорит. Так-то лучше. Опа, а там что-то светит. Ага, 2-1-1. Два, один. Ага, лопата. Лопата. Лопата, лопата, лопата. Лопата, лопата моя. А, стоп. Я тебя не заметил. Так. Ну, по образу и подобию этого. Не сбежать. Да, скорее всего. Ага! Дебил. Как же ты меня бесишь.